У нас в экологическом центре птицы представлены двумя группами. Это местные дикие птицы и декоративные птицы. Из декоративных птиц у нас больше всего коллекция попугаев. Это попугаи самые распространенные из Австралии, волнистые, которые все знают, которые умеют разговаривать. Они просто копируют звуки. Волнистый попугайчик, родина его Австралия, самый распространенный попугай. Это зерноядная птица. Все попугаи практически дуплогнездники, то есть гнезда свои устраивают в дуплах и нишах деревьев. Питаются в основном все попугаи зерном, то есть они относятся к группе зерноядных птиц. Еще два представителя Австралии у нас это Карелла и Розелла. Есть попугаи из Африки. Это у нас попугайчики Фишера и ожереловые попугаи. В качестве декоративных птиц у нас живут горлицы. Это египетская или смеющаяся горлица, которая точно так же, как наши сизые голуби, летают вокруг нас на остановках, попрошайничают у людей корм. Точно так же в Египте вот эти вот египетские горлицы летают большими стаями, гнездятся тоже в нишах, в различных, на чердаках домов. Вот наши горлицы, если посмотреть внимательно, как грифы, у них выщипано перо на шее, но это самцы, когда спариваются, топчут самочек, они пытаются клювом зафиксировать ее перо, которое расположено на шее, и в результате они у нас все общипанные самцами. Если посмотреть, которые не общипанные, можно сразу определить, что это самцы, а у которых голая шея, это самочки. У нас два вида соколов. Это чеглок и пустельга обыкновенная. Это хищные птицы из семейства соколиных. Все они к нам попали птенцами, слетками. Люди незаконно изымают их из природы, думают, что они их спасают. Забирают этих птиц, потом приносят к нам, мы их выкармливаем, но, к сожалению, обратно в природу мы их вернуть не можем, потому что они у нас не обучены добывать себе корм и будут в природе, просто они погибнут. А вот еще один сокол пустельга, привезли его из Агаповки, взрослой птицей, он попал каким-то образом в бочку с известью, сжег себе глаза, практически ничего не видит, одним глазом чуть-чуть только видит. Ну, естественно, его тоже в природу не выпустишь, потому что это вечный инвалид и пожизненный наш обитатель. Ястреб-тетеревятник у нас живет. Это было весною, в конце марта месяца. Привезли его из Агаповского района, раненого. В природе тетеревятник в основном питается птицами, в полете ловит это голуби, может и тетерева поймать, и куропатку. Но вот чтобы не воровал, кто-то подстрелил там двух тетеревов, одного сразу убили, а одного привезли к нам. Этот тетеревятник выжил, мы его научили есть мясо, пищу неживую. Вот, в будущем мы планируем его выпустить в природу, как он пройдет полный курс реабилитации. Он у нас диковатый, мы к нему стараемся не заходить, чтобы он боялся человека.
наши местные птицы, тоже в основном инвалиды. Это скворец. У него нету одной лапки. Пострадал он от скворечника. На передней стенке, где расположен литок, лопнула доска. И когда он садился на литок, у него лапа провалилась в трещину. И вот несколько часов он висел кверх ногами на обломанной уже лапе, на одном сухожилии она держалась. Его вытащили оттуда из гнезда, привезли нам, лампу пришлось ампутировать. Но он научился у нас жить на одной ноге и спать, и прыгать, и даже драться на одной ноге с другими птицами. Тоже постоянный наш житель. Еще у нас здесь живет два щегла. Щеглы круглый год здесь у нас живут, и зимой, и летом. В основном они питаются зернами злаковых растений. Еще у нас есть перепела. Это глухой или японский перепел. Это не наш перепел, он в Японии, на Дальнем Востоке, в Приморье обитает. Вот. Но эти перепела декоративные, их у нас содержат в клетках целыми фермами из-за того, что они несут круглый год перепелиные яйца, которые считаются диетические. Их очень легко содержать в домашних условиях, поэтому из этих диетических яиц их и содержат многие, даже в садах. Так, вот у нас еще обитает ворон Яша Каркуша. Лет 10 назад к нам его привезли. Поймали его в инфекционной больнице на левом берегу. Вот он жил у кого-то в домашних условиях птенцом и сбежал. Естественно, сам добывать себе пищу не мог. Он прилетел туда в больницу весной. Дети открывали окна, подкармливали его с рук. Родителей встречал с сумками, с авоськами, проверял, что они несут там детям сладенького, интересного. Но потом он однажды залетел в палату, медсестре сел на плечо, заинтересовался сережками. Та отмахнулась от него, в отместку он ей рассек до крови ухо. Тогда они поняли, что это опасно для детей, и эту птицу они отловили и привезли к нам. С тех пор он живет у нас больше 10 лет. К нему его приезжали снимать и РЕН-ТВ, и НТВ из Москвы. Фильм про воронов и про нашего Яшу Каркушу. По весне обычно мы всех, кого можно выпустить, выпускаем. Остаются у нас только инвалиды.